Привет, с вами я, Дэдпул, и сегодня я играю в Майнкрафт. Лев попросил меня сделать для него эти два посоха, потому что я у нас в деревне главный кузнец. Сейчас я ему пойду их отнесу. Кстати, ребята, кстати, так вот я апгрейдил свою кузницу. По-моему, в прошлом ролике такого апгрейда нету, и у меня здесь есть один секрет, только никому не говорить. Вуаля, это со мной поделился Лева, он у нас маг, и Тима, он у нас кузнец. Да, вот такие вот у нас дела. Мы закрываем мой тайничок, выходим. День-дон. Ну-ка. Никого нет. Да, реально, Лёвика походу нет. Окей, значит, давайте, ребятки, спустимся к нам пониже, к Лёвику. Блин, немного лаганул. Заходим. Так, вот его посохи, как раз таки надо ему их отдать. Книжечка для меня. Прикольно. Так, давайте почитаем. Дэд, я уехал по делам. Чтобы стать магом, нужно использовать вещь смотрителя. Но взамен сделай мне посох из сушения. Кратко, четко, понятно. Хорошо. Я предлагаю нам сходить в воздушный замок. Там наверняка что-нибудь есть. Да, кстати, он там. Сейчас мы до него добежим, ребятки. Банк до сих пор строится, прикиньте. Очень долго. Такс. Вот, добежали. Ну что ж, такс. Сейчас будет небольшая секунду. О, бог Майнкрафта, перенеси меня туда. О, мы тут оказались. Спасибо, бог Майнкрафта. Жители, открывайте, это я, Дэдпул, пришел. Дэдпул, громадь. Это ты, да? Да, я, пускайте. Хорошо, сейчас откроем. Будем же? О, спасибо, родители. Так, давайте осмотрим деревеньку. Потому что я уверен, что тут наверняка будет портрет жителя. Я посмотрю. Нет, хорошо, до свидания. Зайдем в нашу кузницу. Незритовый слиток. Классно! Ю-ху! Так, в печках, кстати, они могут. Да, реально в печках. И здесь еще одна. Давайте посмотрим следующие дома. Вот, допустим, этот. В сундуке пусто, а может в печке тоже пусто. Я помню, по-моему. Давайте, кстати, сейчас проверим. Я правильно помню? Да. Не хватает двух элементов. Ага, понятно. Может, кстати, эта голова у него здесь. Стойте. Мне кажется. Вот я растяпа, ребята. Там же в кузнице голова, по-моему. Если она реально тут, то с вас лайк и подписка, ребят. Реально тут, да. Алло, заходите. Хоп. Ладно. Я лучше один шлем. И у меня комфортнее. Пока, жители. У-у-у! Ай. Возрождаемся. Так, все, давайте, значит, заходим в нашу верстачелу. Ставим розу. Ой, назритый слиток, да блин. Розу. Постреле. Алёп. Вот он. Посох из сушения. Ну, теперь мы будем становиться магом. И я думаю, закажу еще вещи для крафта. Все, спасибо. А как крафтятся остальные? Просто он сказал... это на первые 3 уровня. Значит, так и так. Хорошо. Это первые 2 уровня. Я думаю, этого мне будет достаточно. Ладно, я скажу к жителям ученому. Он у нас, так сказать, умеет. Житель, тут есть? Нету, что ли? Ну, блин. Так, житель. Житель ученый, привет.
Можешь сделать для меня, пожалуйста, яйцо спамна Вардена? Что? Вардена? Ладно, я попробую. Хорошо, ребятки. Будем ждать. Это надолго. Окей. Я включу камеру, когда он позовет нас. Это не знаю. Может как-нибудь поменять. Что-то он не зовет нас. Дэдпул, готово. У меня в сундуке. Дома. О, походу, это житель нас позвал. Давайте к нему быстренько сбегаем. Бежим. Пабу-пибу, пабу-па. Всем привет, это я, Дэдпул. Да, вот он. Яйцо спамна Вардена. Но, естественно, его не буду спамить в деревне. Я отойду от деревни. И там забацу супер бабах благодаря моему мечу. Варден это очень сильный соперник, так что я еще, дайте войти в мой дом. Всё. Так что я еще возьму яблочки зачарованные. О, опять я нахожу мою любимую книжечку, и там написано: поставьте лайк, подпишитесь на канал, да, ребята, это мне очень поможет. И всем спасибо за подписку и лайк. Так, сейчас мы достанем еду нашу. Немного подлагивает. Я предлагаю, АВМБВ. Алло, прикольно. Так, все, давайте побежим на этот остров. Погнали, ребята. И именно там мы и заспамним нашего Вардена. Это очень сильный моб. Я думаю, он будет меня еще как убивать. Я предлагаю здесь поставить спавнпоинт для меня. Так. Хорошо. Едим яблочко и... Спавн! Надо бежать. Я не знаю как. Я не знаю. Помогите. Да дайте мне прыгнуть. Надо еще немного. И молниями, точно, молниями. Все. Загрузились наши молнии. Давайте. Так, едим яблочко еще. Давай. Что ты можешь? Получай. О, меч зарядился. Еще один кристалл, давай. О, по-моему, заспавнился. Ей, замочили его. Я победил Вардена, класс. Скалковый катализатор. Так, давайте для начала отсюда, ребятки, выберемся. У меня, кстати, пропал эффект слепоты. Так, это нам не нужно. Говорил использовать. Ага, я, кажется, понял, как это использовать. Так, и... О, неплохо. Так, по-моему, я уже могу использовать силы эти магические. Давайте добежим до нашего домика. Я попробую скрафтить в вырезке вот эти вот посохи. Да. Так, короче, вот подбегаем к дому, заходим. Ну, ребята, сейчас буду крафтить. Так, все, я сделал все 4 посоха, которые пока что, по-моему, это посох регенерации, посох силы, посох, который хилит,
посох. С помощью этого посоха можно моба запустить вверх. Давайте я продемонстрирую, как это работает. Эта штука наносит и урон. Ё-моё! Хватит молнии пускать! Ну вот, допустим, на свинке продемонстрирую. Она тут как раз таки бегает. В следующей серии я, наверное... Кстати, да, вот она, база Дэдпула. В следующей серии свинья... Вот так вот оно работает. Иди-ка ты, все, с ним разобрался. Надеюсь, на меня не будут рыпаться те, которые в аду. Окей, значит, побежали. Вот так вот этот посох работает. Больно в ноге, кстати. Но я думаю, на такой ноте будем заканчивать. Почему бы и нет? Вот. Я в следующей серии получу себе еще 2, думаю, посоха. Расширю деревню и начну строить ей такую, типа, окантовочку, ну, как бы сказать, стены, как в замках и типа такого. Так что, друзья, всем спасибо за просмотр, ребята. Всем удачи, всем пока. Йоу, хей.